Я вижу в жизни, что в наших реакциях скрыты наши победы. Тебя ограбили, что ты делаешь, как ты мыслишь. Когда в моей жизни был случай, это был такой первый случай, когда у меня появились финансы, мы как церковь начали подниматься, и нас обманули. И было 32 тысячи долларов тогда, на которые нас обманули. Ко мне пришли мысли, вы знаете, мысли просто роем летали в голове, чтобы пойти, забрать эти деньги, пойти разбираться, пойти делать то, другое. И я помню, как Бог, Он остановил меня и сказал: как же я дам тебе сотни тысяч долларов, потому что на уровне сотен тысяч долларов у тебя сотни тысяч долларов украдут. И что тогда ты будешь делать? Как ты себя тогда поведешь? И с того дня я никогда никуда не иду разбираться. И я сказал: Боже, ты можешь поднимать меня на сотни и на миллионы долларов. И я вам скажу одну вещь, один секрет. Очень часто процветание связано в двух вещах, две стороны. Одна сторона – это когда ты жертвуешь по вере, когда ты жертвуешь и приносишь жертвы благодарения, когда ты приносишь жертву Богу, поклоняешься Ему. Вторая сторона – это когда у тебя отобрали, и твоя реакция на это, то есть ты можешь забрать, ты можешь включить какие-то рычаги, которые не от Бога, и забрать. Ты можешь это оправдать, ты можешь в себе это оправдать. Как мне позвонил один человек и говорит: что мне делать? Меня кинули на большие деньги, десятки тысяч евро. И говорит, я эти деньги занял, и притом под процент. И дал этим людям, а они меня кинули. Говорит, скажи мне, апостол, что мне делать, потому что я вообще могу сейчас вот сказать людям, бандитам, они поедут и заберут эти деньги у этих людей. Я рассмеялся, что я все это знаю прекрасно. В самом начале меня Бог научил и сохранил от этого. Я сказал ему: нет, ты должен будешь отдавать эти деньги. И он сказал: как такое можешь ты говорить, что я должен отдавать эти деньги, проценты? Это же несправедливо, это неправильно. Я сказал ему: правильно и справедливо. И Бог поместил тебя в эту ситуацию, чтобы посмотреть, можно ли доверять тебе сотни тысяч евро. И твоя реакция – это и есть, как вторая сторона жертвы. Это послушание Богу в моменты, когда касается шкурных вопросов, когда касается вопросов денег, когда вопросов материальных касается. Будешь ли ты послушен Богу? Позволишь ли ты себя грабить? Позволишь ты на себя плохо говорить? Позволишь ли ты себя обижать? Позволишь ли ты себя сделать крайним? Позволишь ли ты всему этому быть? Потому что каждый раз у тебя будет возможность все это изменить, но не с Богом. А если с Богом, то терпеть. И вы должны знать, что когда человек, он правильно поступил, когда его даже ограбили, то Бог воспринимает эту реакцию тоже как жертву. И Господь возвращает финансы человеку, которые у него забрали. И Он возвращает их не через этих людей, как многие думают. Нет. Очень часто эти люди уже ничего тебе не вернут, но Бог возьмет и с другой стороны даст тебе деньги. И вот 24 глава Притч, 15 стих говорит: «Не злоумышляй, нечестивый, против жилища праведника, не опустошай место покоя его, ибо 7 раз упадет праведник и встанет, а нечестивые впадут в погибель». Многие люди думали, что упадет 7 раз и встанет, говорится о грехах. Но здесь чисто о материальном идет речь. Говорится: не злоумышляй, нечестивый, против жилища праведника, не опустошай место покоя его, запятая, ибо 7 раз упадет праведник, то есть ограбят 7 раз полнота, ограбят так, что заберут все и оставят просто ни с чем. Говорится, 7 раз упадет праведник и встанет,
а нечестивые впадут в погибель. 7 раз упадет праведник и встанет. То есть по-любому праведник – это тот, кто отреагировал на это грабительство. Вот кто-то злоумышлял, нечестивый, против жилища праведника. Не опустошай место покоя его, не опустошай. Кто-то опустошил. Ну почему же он праведник? Потому что когда опустошил и его ограбили 7 раз, он праведно поступил. Поэтому Бог дал ему подняться. А нечестивые впали в погибель. Нам всем нужно знать, у Бога есть огромное желание, чтобы мы процветали. Но каждому из нас нужно знать секреты, знать путь. И есть путь номер 1. Мы просто начинаем жертвовать, бывать в послушании, чтобы Дух Святой нас повел. И когда я, помню, пожертвовал свой первый Мерседес, то следствием этого Мерседеса, этой жертвы, друзья, вот что было. Это то было, что Бог ввел меня в молитву в 2004 году. Он как дал мне правильные мысли. И я верю, что эта жертва, она была предтечей. Жертва всегда предтеча финансовым чудесам, но также жертва предтеча Божьим посещениям. Жертва всегда предтеча завету. Аврааму Бог сказал: принеси жертву, и он принес, и потом, когда он принес жертву, Бог начал с ним говорить и вступил в завет с ним и дал ему обетование. Вот так было со мной. Я не знал, что делать, я не знал, как делать. Я знал по Левит 22-29, что мне нужно принести Господу жертву благодарения так, чтобы она приобрела мне благоволение. И вот это произошло со мной, когда я взял и принес жертву. И потом было откровение. Потом была опять жертва, опять Мерседес. Друзья, и опять были еще жертв, много жертв. И было опять откровение, 2006 год. Эти посещения, они были предначертаны, я верю, до сотворения мира. Но когда Иисус принимал водное крещение у Иоанна, Иоанн сказал: это мне у тебя надо принимать водное крещение. Он сказал: надобно, чтобы исполнилась всякая правда. Поэтому даже те вещи, которые предначертаны, мы к ним приходим так, как это и должно быть. И это первое, это жертвы. Когда мы даем обеты в жертвах, друзья, мы должны обязательно исполнять свои обеты быстро. И Писание нам говорит четко об этом. Я обязательно вам хочу это прочитать. Я вижу, что мы, знаете, вот говорим сейчас о том, как прийти к процветанию, которое от Бога. Вы должны знать, что есть с небес процветание, с неба от Бога, а есть от земли. 3 стих, 5 глава, 3 стих книги Екклесиаста. И мы читаем: «Когда даешь обет Богу, то немедли исполнить его, потому что Он не благоволит к глупым. Что обещал, исполня». Посмотрите. Оказывается, любая медлительность в исполнении обета, который ты дал Богу, расценивается Богом на небе как глупость. Бог не может доверять глупым. И дальше говорится: лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. И дальше такие интересные слова: не дозволяй устам твоим вводить в грех плоть твою, и не говори пред ангелом Божьим: это ошибка. Вы представляете себе? Какие вот, размышляя о жизни, ты думаешь, сколько раз дьявол мог взять, прийти и просто толкать тебя на такие вещи, чтобы ты пред ангелом Божьим. Знаете, вот ангел Божий, он наблюдает за каждым из нас, когда мы даем обет, когда мы жертвуем. Сомнения или это была ошибка. Смотрите, для чего тебе сделать, смотрите, для чего тебе делать, чтобы Бог прогневался на Слово Твое
и разрушил дело рук твоих. Вот я вам расскажу одну историю. С одним человеком, я не буду называть его имени, но так получилось, что мы с ним говорили. И он занимался бизнесом, я служением. И я помню, как мы с ним начали говорить. Я говорю, понимаешь, ты должен думать о деньгах, о том, чтобы были деньги, было процветание. А я буду думать о помазании. И я с ним начал говорить о том, чтобы он занялся строительством. Я говорил и говорил и говорил. Я 1,5 года с ним говорил. И он не соглашался. Но потом так Бог сделал, что он согласился. И я ему говорил о жертвах. Я помню, как я сказал ему, принеси $10 000 в жертву. А он только продал машину, и у него больше не было денег. Но он послушал меня, принес, и Бог дал ему заработать там буквально за месяц-два там $300 000. И каждый раз он жертвовал, и каждый раз он видел чудеса. Но удивительно было то, когда он начал строить. Я помню, как я направлял его. Я ему говорил, действуй, действуй, строй дома, строй большие дома, строй 5-этажки, строй потом 28-этажки. И, так говорится, мы стояли на этой земле, молились с ним. И я говорил, нет, не эту землю ты возьмешь, а всю землю возьмешь. И там сейчас целый квартал. И вот знаете, вот удивительно, что Бог, Он начал поднимать. А потом, знаете, что-то произошло. Что этот человек сам себе начал говорить? Я думаю, глядя на меня, это ошибка. Давать деньги – это ошибка. Это большие деньги. Это ошибка. Да, я вам скажу, что где-то пришли сомнения, где-то пришли, может, очень большие десятины, которые было тяжело отдать. Где-то, знаете, были молитвы такие с квартиры, там определенная сумма, там десятину он давал. И получается, все молились, там ходатаи молились, и вот там 3 квартиры продавалось, потом там 5, потом 10 в неделю, потом уже пошло уже там по 50 квартир в неделю. И знаете что? И там человек раз и пропал. Как говорится, ну, в плане десятины. И причина, тот человек, чтобы оправдать себя, нужно обвинить кого-то. И в конце концов, это ошибка, да? И тут говорится, что Бог, Он поднимает нас, когда мы касаемся Его дела. Когда мы даем Ему обет в жизни служить Ему. Мы должны немедля исполнять его и исполнять его до конца. Когда мы Богу даем обет, вот жертву благодарения, ты принес обет, немедля исполнить его. Когда ты Богу дал обет, я финансовый служитель, я буду служить тебе до конца. Немедля исполнять его. И говорится, не говори пред ангелом Божьим, это ошибка. И только человек перестает жертвовать. Только человек перестает. Не, но я жертвую в другое, а в другое тебе никто не говорил жертвовать. Ты давал обет, и ты подумай, когда ты давал обет, когда ты нуждался, когда тебе нужно было, Бог вышел тебе навстречу через конкретных людей, через конкретное служение, там, где Он проявляется. И Он для этого что-то делает. И вот здесь так страшно, когда говорится, для чего тебе делать, чтобы Бог прогневался на слово твое. Вот это слово, это ошибка. И разрушил дело рук твоих. Вы только представьте, и разрушил дело рук твоих. Оказывается, величайшая сила в том, чтобы всегда исполнять то, что ты обещаешь Богу. Когда ты Богу обещаешь исполнять что-то, то есть ты дал обет финансовый, немедля исполнить его. Ты дал обет служить финансами, немедля исполнить. Ты сказал, что ты бизнес-служитель. Ты, значит, уже исполняй это слово любой ценой. Ты поставь его выше всего в своей жизни. Когда даже ты нищий сегодня, но ты говоришь Богу, Бог, я буду давать. Я вот расскажу вам историю того, как у меня все началось.
Я сидел на конференции. Это было не в моем городе, я тогда только Перещепино только приехал. И поехал я на конференцию. И вот я сижу на конференции. И ко мне, вот знаете, вот было учение там, я даже не помню о чем. Но я помню, что я почему-то решил, что больше хаоса в деньгах, в жертвах у меня не будет. И я решил, что я буду по 10 гривен давать каждую неделю Богу стабильно. Я имел в виду, что как только ко мне пришли деньги, первые деньги я откладывал всегда десятину, а вот пожертвование уже то, что в кармане было, то и давал. Такое время было. А тут я решил, что нет, я буду откладывать эти деньги в первую очередь. И что бы ни было, эти деньги у меня уже отложены, и 10 гривен в неделю я жертвую. И вот так я начал жертвовать. Потом я перешел к 20 гривнам, потом к 50, потом к 100. И потом пришло время в моей жизни, когда я жертвовать начал $100 в неделю. И это был самый сложный барьер в моей жизни. $100 в неделю. У меня их не было, каждая неделя была верой. И был в один день кризис ужасный. И Бог помиловал меня, дал мне найти оставшиеся $18 чудом. И я знал, что если я их не пожертвую, эти $100, то как будто бы я нарушу клятву перед Богом. И никогда не смогу рассчитывать на Его процветание. Но жертва и исполнение обета для меня было так важно, что Бог видел и помогал мне его исполнить. Поэтому сегодня, если ты даешь обет, не нужно откладывать это на конец года. Не нужно откладывать это на следующий год. На следующий месяц. Нужно всегда говорить: я не откладываю это, я сделаю это срочно. И вот я бы хотел вам сказать, жертва приведет тебя всегда, будет предтечей к каким-то откровениям и Божьим посещениям. Второе. Когда ты уже переживаешь посещение Божье, продолжай жертвовать всегда больше и больше. Ставь себе цель и мечту жертвовать. Когда ты зажжен мечтой иметь деньги, как будто бы это не касается Бога. Но когда ты зажжен мечтой, чтобы Бог через тебя имел деньги, то это как будто касается Бога, и Он начинает тебя благословлять деньгами. И каждый раз Он тебя воспитывает, чтобы ты умел расставаться с тем, что Он дает тебе в твои руки. И вот дальше, когда ты переживаешь откровение, когда Бог начинает тебя вести, Он позволит тебе где-то по чуть-чуть, не сразу, знаете, вот по чуть-чуть прикоснуться к Его настоящим вещам. Потому что есть настоящие вещи Божьи, есть, я вам прямо говорю, не настоящие. Есть живые церкви, есть мертвые церкви. Есть по-настоящему любящие Бога служители, есть не любящие Бога служители. Апостол Петр говорит, что есть такие, которые с гнусной корости, они пасут стада. А есть те, которые с любовью ко Христу, зная, что дадут отчет перед Ним. И вот здесь вот нужно, все есть настоящее, значит, есть подделка всегда. А есть вот что-то, что Бог тебя держит еще на расстоянии к настоящему. И Он дает тебе чуть-чуть вкусить, по чуть-чуть. И когда ты находишь это, хватайся за Божье. И хватаясь за Божье, служа в Божьем, жертвуя в Божье, поклоняясь Божьим, ходатайствуя за Божье. Вот бывает такое, ты помолился за кого-то, и смотришь, тебя Бог благословил. Ты походатайствовал за кого-то, а тебя Бог благословил, потому что это было угодно Богу. Я рассказывал когда-то эту историю, когда один человек, он проснулся ночью, и он почувствовал сильнейшее побуждение молиться. Он упал на колени и начал кричать одно слово. Но он, когда молился, его сердце начало разрываться от боли. Он не знал, что это за слово. Он молился, оно было на ином языке, и он кричал, и кричал, и рыдал, и плакал, и кричал до утра. И утром он узнал, что в одном из сел, и это было, оказывается, название села, вырезали полностью все село. И он пошел к Богу разговаривать.
И он говорит: Бог, ну если ты меня поднял молиться, если я так молился, если я так кричал, если я так плакал, то почему же ты не ответил, почему их вырезали всех? И Бог, Он ответил ему. Он ему сказал: я просто хотел поделиться с тобой своей болью. Знаете, у Бога с кем-то какие-то отношения, что Он может делиться с ними своим бременем. Когда я за Виточку начал молиться, после 5 лет развода, я стал вот так на колени на 5 минут, но, друзья, я уже не смог с них подняться. Бремя опустилось в мое сердце. Я после этого 3 дня не ел. И я не был в посту, я просто не ел, потому что я не мог есть. Я думал о ее спасении. Мне Бог просто дал такое бремя за нее, что я просто плакал и плакал, плакал за нее, умолял Бога ее спасти. Я понимал, что есть вечная жизнь, она должна быть спасена. И вот касайтесь Божьих вещей. Давайте Богу ложить бремена в ваши сердца. Не живите, как мирские люди. Не живите, не рассуждайте, как люди этого мира. Не будьте такими. Помните, что за всеми вещами, которые кажутся на вид как обычные, очень часто среди нас ходит Христос. Среди нас ходит Дух Святой. И нужно быть очень чувствительным, очень осторожным. Нужно быть человеком, который умеет понять и объять это, вместить это. Вы должны Богу сказать: Бог, помоги мне, дай мне быть там, где Ты, и дай мне вмещать, дай мне объять, дай мне понять это все, дай мне объять этого человека. Вы знаете, я смотрю на людей, которые в Духе Святом трудятся. У них всегда особенный характер. У них всегда особенная нагрузка. Их никто не может понять. Потому что только Бог может их понять. Но одно интересно, что когда ты говоришь: Боже, я хочу этого, Бог дает тебе понять. Это сверхъестественно приходит, как подарок. И происходят вещи, вот знаешь, вот ты сейчас слушаешь эту передачу, да, «Размышления о жизни». Мы уже так долго говорим, сейчас помазание пришло. А вот я тебе скажу, Бог, видя твое сердце, Он может дать тебе понимать меня. Он может дать тебе понимать вообще даже, что я прохожу. И Он может дать тебе бремя, и ты будешь молиться. И через это ты поднимешься, и через это все в твою жизнь придет. Потому что как только ты угождаешь Богу, начинает расцветать твоя жизнь. Приходит здоровье, приходят финансы, приходит успех в личной жизни, приходит везде, во всем, все меняется, друзья. Когда ты слушаешь меня, ты думаешь: я на расстоянии, но вдруг Дух Святой дает тебе понимание, и ты приносишь жертвы. Ты понимаешь, что есть ревность за спасение людей, есть ревность за то, чтобы этот мир услышал Евангелие. Кто-то говорит: я всю свою жизнь, все, что у меня есть, я ложу на алтарь, чтобы проповедовалось Евангелие. Почему? Потому что ты просто пережил то, что в моем сердце. Бог может открывать наши сердца друг другу. Бог может это делать. И это величайшее чудо. И мне хочется вам, друзья, сказать, что ваши вот действия относительно, первое, это ваших жертв, ваших обетов. Потом второе, когда вы касаетесь Божьего, цепляйтесь за это, потому что за Богом это оно постоянно, оно не угаснет, оно не пропадет. Никуда не денется, не верьте даже в это, никуда не денется, все будет хорошо. И вот следующее, это что бы с вами ни делали, реагируйте как Божий человек. Позвольте быть себе козлом отпущения. Козлом отпущения, да. Иисус – это прообраз козла отпущения, которого в Ветхом Завете священник отпускал. Это как прообраз. Пусть вас Бог благословит, пусть у вас все будет хорошо. Я вас всех люблю и благословляю вас. Пусть мир Божий придет к вам, и процветание придет к вам, и успех во всех сферах и в личной жизни.
и здоровье ваше да будет крепким. Уничижения больше не будет. Если ты принимаешь это слово, а я знаю, а кому-то говорю, ты принимаешь, уничижения больше не будет. Ты будешь процветать. Ты не будешь искать, где взять. Ты будешь искать, кому дать. Да благословит тебя Бог. Аминь. Не сдавайся. Уже сегодня ты увидишь перемены, и твое сердце наполнится радостью. Владимир Мунтян. Друг мой, помни, я с тобой. Даже если у тебя нет веры, помни, она есть у меня. Все, что я говорю, обязательно сбывается. Я благословляю тебя. С молитвой о тебе, Владимир Мунтян. Я очень рад и искренне благодарен, когда вы поддерживаете мои руки, когда вы поддерживаете мое служение своими финансовыми пожертвованиями. Спасибо вам. Пусть Бог благословит вас 1000 раз. С молитвой о тебе, Владимир Мунтян.